Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телерадіокампанія Акцент, програма Актуальна камера. Гостем нашої студії сьогодні є кандидат на посаду міського голови Олександр Кривуля. Доброго дня. Доброго Я дня. Я вас вітаю в нашій студії. Ми вже з вами зустрічалися, але багато питань залишилося ще поза нашою увагою. Тому, будь ласка, перше питання. Ви є самовисуванцем, ви так. не представляєте жодної політичної <кхух> сили. Скажіть, будь ласка, це ваша принципова позиція не співпрацювати з партіями? Звісно, принципова. Я ще раз пояснюю, я тоді, по-моєму, говорив. если я баллотироваться буду от какой-то партии, значит я этой партии чем-то обязан. Но я гляну список наших партий, в Шосске только одной, 15 партий. Мама моя родная. От кого? Я посмотрел там программы их не э -э убинут. Ну там, э -э извините меня, не от кого идти. Просто не от кого. Я иду, мои избиратели, мой е мої, як кажеться, хто мене толкає це молодь, малоймущі, інваліди, сироти, пенсіонери, ветерани тому, і тому ті люди, які кому не безразлічна судьба нашого города. Я йду іменно від народу. Дякую. Давайте тоді з вами поговоримо трошки про проблеми, які існують у місті і які, ну, в принципі, такі ж самі, як у всій Україні. Наприклад, це питання житлово-комунального господарства. Ми знаємо, що в житлово комунальному господарстві в нас криза, і це питання дуже болюче для багатьох мешканців міста Шостки. Яким чином ви запропонуєте вирішувати його у разі, якщо ви прийдете і станете мером міста? Хорошо, я відвідувачу. Перше, що 26-го пройдуть вибори, якщо я стану мером, одразу же. все вот эти бездарные наши ЖКХ, их, по-моему, тут тоже штук 15. Есть даже ЖКХ, где нету плоскогубцев, но это маразм. Мы соберемся в Арисполкоме, подтянем всех этих начальников ЖЭКов, пригласим специалистов, юристов, профессионалов, посмотрим от ненужных. Я вообще предлагаю, все ЖКХ должны быть в коммунальной собственности. Почему? Потому что в частных руках они устанавливают тарифы и тому прочее. Вот смотрите, я приведу маленький пример. Женщина, семья, да, платят все по тарифам туда-сюда. Приходят джеки и говорят, у меня там течет крыша, надо сделать. Это ваши проблемы. Какие ваши проблемы? Ну как это все, все плотится, теперь что, этой женщине надо идти нанимать, крыть самой крышу. Да не обнаглели вы там, слушайте, ЖКОшники, а? Их там 15 штук. Это идет к тому, что с бюджета идут рассеивание денег, как говорится, знаете, берут и пошли распылять. Но подождите. Я вот честно перед каждой сессией обращаю внимание, прихожу, все заставлено в иномарках, чуть ли не у каждого члена семьи по машине. Откуда? А люди не могут концы с концами свести. Как коснись, то облительный сезон, то еще что-то. Человек получает тысячу гривен пенсии или зарплаты той. А надо полторы тысячи платить. Как какая-то задолженность. Задолженность требует, приходят, отрезают, вырезают. Я первый, что сделаю, запрещу, наложу мораторий на задолженности. Нельзя этого делать. Как это так? Перед зимой приходят, газ отключили, отопление отключили, что человеку умирать? Все, коммунальную собственность, пересматриваем тарифы, контролируем, мы будем, мы сможем контролировать и бюджетные деньги. И, допустим, сделали дом, покрыли крышу, а сколько стоит, сколько это, сколько того и пошло-поехало. Кому-то не нравится, до свидания. Места, свято, місто пусто не буває. І все, возьмемося, я ще раз говорю. Олександр Федорович, ну ви ж розумієте, що все ж таки посада мира, вона якимось чином обмежила, обмежена законами. Які діють в Україні, не все може вирішувати мер, так само, як і, наприклад, говорити Горгазу, відключати кого від Горгазу чи ні. Тобто, ну, все ж таки, мер, це не цар і Бог, і є певні обмеження. Тому я думаю, що в рамках закону в принципі все одно, ну, потрібно діяти. І, звісно, перше, що я хочу сказати своїм виборцям, я вважаю закон і чту його. Ну, ми знайдемо способи. Как на это повлиять, решить. Все будет решаться дипломатичным путем, в рамках закона, не переступая, не применяя ни физической силы, ни угроз, ничего. Но я знаю, как решить эти проблемы. Почему я не могу сказать по телевидению, меня сейчас много слушает, много конкурентов моих. А я решу эти проблемы, не обещая людям, а отвечая за свои слова. Так что вот я хочу обратиться к выборам. Давайте мы придем на выборы разумно и посмотрим. Прежде чем ставить рысочку, подумайте, выживем вы или не выживем. А так хоть что-то мы, хоть наведем какой-то порядок в этом бедламе, извините мне за выражение. И только как выборы. Вот 24 года, я хочу обратиться. 24 года независимости. К тем депутатам, которые сейчас у власти были 20 лет, что вы сделали за 24 года? Вы не построили даже туалет одноместного на улице. То реконструировали, то приватизировали. Вот я, кстати, отвлекусь немножко темы. Я вчера э, слушал выступление бывшего губернатора Сумской области Юрия Чемаря, Юрия Павловича. Ну, вы знаете, я хочу одну вещь сказать. Юрий Павлович, где ты был год тому назад? когда произошла революция, когда ты был губернатором. Вы знаете, стыдно было слушать. Вы бросили всех нах. Ты лично бросил в области своих выборцев, пенсионеров, ветеранов. Вы куда-то все исчезли. Теперь вы появились через годы, и рассказываете нам э, басни Венского леса. Что мы ведродым, что мы ведродым, свему ухайкали. Вы говорите, Барсу, там, кадетский корпус, да ради бога. Ну, ну так что, дальше? Что можно было за ваше правление с вашими деньгами открыть 20 кадетских корпусов в каждом городе и районе? Барсы открыть. И кто в этой Барсе? В Шкиде? В Шкиде занимается больше детей футболов и турниром, чем в Шостинской Барсе. Все это было на бумаге. Еще раз я хочу немножко отвлекусь от темы. Если я буду мэром, все вот эти отчеты бумажные, которые вы делаете на, бумагах, вы будете прилагать видео, потратили 100 тысяч, покажите, куда, что сделали, мы глянем, не с бумажки про, прочитаем, э, бумага все выдержит. Сделали вы на 100 тысяч или на 3 рубля, принесли бумажку, отчет, что вы сделали на миллион бюджетных денег, мы глянем, сделали на миллион или тут вообще ничего не делать, вот тогда будем спрашивать. Я же говорю, по-нормальному я вижу, вы не можете. Ни чиновники, ни депутаты. Вы гляньте, кто в депутаты лезет? Семьями. Семьями. Я вообще поражаюсь, как можно было по 20 партий бегать с партией, потом людям обещать, каких-то вы инвесторов притянете. Куда вы кого подтянете, скажи мне, граждане партийцы? У шості, окрім ЖКХ, є ще одна проблема, яка відрізняє це місто від інших міст. Це ядохімікати, які були розлиті весною цього року. І ну, багато політиків, які зараз рвуться до влади, вони ну, спекулюють цим питанням і, ну, скажімо так, на цьому питанні хочуть прокласти собі дорогу ну, у міську раду Міс. або у крісло мира. вот ваша думка с этого привода. Отлично, вот этот вопрос я ждал, когда мне зададут. Я сразу обращаюсь, кто мне будет видеть. Первое, что я сколько раз говорил, покажите все анализы на бумагах, какие были сделаны анализы. Какие предоставлены были бумаги, там ни разу не было указано, что там гиптил превышает нормы, где надо ходить в противогазах, то, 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 покажите. Но если вы хотите чьи-то руками загрести свои политические дивиденды, у вас это не получится хорошо играть на людском, на людских чувствах. Я сейчас выступаю, выступаю в Ютубе, в Фейсбуке буду даю там больше мне времени, больше возможностей это все раскрыть. Если есть желание, я людям расскажу. Но предупреждаю, политиканты закрыли эту тему и все. Почему никто не вспоминает о элеваторе, который находился там в 100 метрах от Элги? Ничего это на ум не наводит тут грамотеев, которые там пользуются, велопробеги делают, бегают с флажками прекратите эту тему и все. А надо собрать вон не на площади в Карла Маркса, сейчас холодно на, на площади, в Карла Маркса конкретно придите, кто это поднял, Мазалевский пусть отчитается и покажет все бумаги, что это было так на самом деле. А то привыкли на чувства играть. Лучше бюджетом занимались, да отоплением, да как бы цены сбросить, а не поднимать там ручки в свою пользу на сессиях. Скажи, Белосказ, еще такая, такая проблема, это коррупция. Вот самые спидлеглимы, как можно запобегать коррупции? Ну, я хочу от себя лично сказать за коррупцию, как от мэра будущего, за бюджетные деньги и за, и за людские деньги. В моем понимании это святое. Почему? Потому что я с молоду сталкивался с этого. Чужое я не бери, не лезь в чужой карман, разщедуй на свои силы. Я предупреждаю сразу. Если я только узнаю, кто попытается даже подумать или притронуться к бюджетным деньгам, а также к людским, я возьму палку, я палка бить по рукам не буду. Я поломаю руки в трех местах, выше локтя даже. Это мое лично. Может, это выглядит как угрожающе. Я никого не угрожаю, говорю реальные вещь. Багато кто говорит про то, что мы створим новые рабочие места каким чином, на вашу думку, Вы... можно вирішити эту проблему? Вирішити, поясняю. Вот у нас стоит 9 завод, сколько лет уже он заморожен. Я объясню, почему он заморожен. По документации на 9 заводе, на нашем, находится внутренности металла 3 миллиона тонн. 3 миллиона тонн, можете себе представить. Но такой завод в Казани есть, Сороковка. Пороховой завод, который выпускает пороха, они работают под договорам. Там надо тонну сделать. У них прорывное производство. У нас было раньше непрерывное, нельзя было его остановить. Нет, сейчас много оборудования. Но такой завод зарабатывал 5 лет тому назад 2,5 миллиарда рублей. Но это в Казани, рублей. Ну, я думаю, 2 миллиарда на сегодняшний день, если девятый завод будет зарабатывать хотя бы 2 миллиарда гривен, это уже деньги. Это в бюджет и в область, это рабочие места. Не надо в горисполкоме платить за то, что ручку носят, 5 тысяч гривен. Нет. Рабочие места, пожалуйста, медицина у нас, ноль. Почему в коробе операции люди шостницы едут в короб делать операции? Почему вы гляньте э, в детской больнице, в инфекционке, сколько проблем надо с ремонтами, куда деньги уплывают в миллионы с бюджета. Сколько у нас умов, сколько кулибин их оставилось? Вот этих людей надо подтягивать, создавать центры, влаживать не в недвижимость денег, а в людей. Вот тогда будет ток, будет отдача. Я же еще раз говорю, я приду с командой, которая Добавляє бути в 20, а то і в 100 раз. От тоді буде Но Я з цією командою буду мати любую ответственность і перед Богом, і перед людьми. Олександр Федорович, ну і останнє питання. У нас залишилося 10 днів до виборів. Яким чином ви збираєтесь ці 10 днів провести? Як будете спілкуватися з виборцями? З виборцями, я от теж, відличний питання. Я з 17. -го. Октября, в субботу, в 11.00, на площади 50 лет октября, где, э, как у нас говорят, баба с ружьем, женщина с ружьем стоит, мы будем проводить митинг за честные выборы. Я приглашаю Нагу Николая Петровича, Качетка Андрея, э, э, Геннадия э, Гордиенко. Гордиенко. Вот, пожалуйста, будет микрофон. Я организовываю этот митинг, группа поддержки моя. И, конечно же, Виктор Симухин, который баллотируется по Локотскому микрорайону в депутаты. Это человечище с большой буквы. И там будут люди, пожалуйста, задавайте вопросы. Я вам нагадываю, что у нас была программа «Актуальная камера» и гостем студии был кандидат на посаду міського голови Олександр Кривуля. На все добре, не прощаемся, до новых встреч.